Итак, всех приветствую. Наш первый урок будет посвящен формированию основного объема выбранного нами варианта жилого дома. Перед тем, как начать, давайте посмотрим, что мы видим, когда открываем наш 3D Max. Эта информация будет полезна для тех, кто совсем не помнит, как он выглядит, ну или вообще в первый раз с ним начинает работать. Для тех, кто ни разу не приступал к работе в программе 3D Max, следуя моим видеоурокам, можно достичь неплохого результата. Я буду на это надеяться. Значит, когда мы открываем Max, мы видим основные вкладки, которые вы видите сейчас перед собой. Ну, если по большому счету, то вот так вот, с 4 окнами, да. То есть в центре экрана мы видим 4 видовых окна, перспектива и 3 окна проекции. Вид топ, вид фронт и вид left. Также мы видим проекцию перспектива, которую мы можем видеть в самой проекции перспективе наш результат. Сверху верхняя панель называется Toolbar. Она вмещает в себе основные инструменты, которым мы некоторыми мы будем пользоваться, такими как перемещение, вращение, масштабирование, привязки и так далее. С боковой левой стороны мы видим перечень слоев. Ну, мы их еще не видим, но они как бы должны быть здесь. Внизу нам это не интересует. Внизу такая полоска Time Slider называется. Он нас в этом курсе, скажем так, интересовать не будет. Поэтому мы его даже можем и выключить. Ну, пусть остается как есть. И с правой стороны, скажем так, с боковой с правой стороны, это панель, которая отвечает за модификации, изменения наших объектов. Это одна из самых главных панелей. То есть верхняя, самая, и вот эта боковая правая. Еще есть панель внизу, но я буду про нее детально рассказывать. Точнее, не буду про нее детально рассказывать, я буду рассказывать про некоторые ее компоненты в момент действия. Так будет логичнее. Перед тем, как перейти на формирование уже самой коробки дома, мы должны проверить системные единицы. Это важный первый процесс. Мы заходим в верхнюю панель, самая верхняя, Main Menu называется. Называется вкладочка Customize, потом Unit Setup. Тут мы видим определенные интересующие нам пресеты и варианты. Значит, Display Unit Scale мы должны поставить миллиметры. Если они есть, оставляем понятно как есть. И заходим дальше в System Unit Setup. Тут у нас есть System Unit Scale, One Unit, Millimeters. То есть и тут миллиметры, окей, нажимаем, и тут миллиметры, они должны между собой совпадать. Это главное. Нажимаем окей. Дальше уже переходим непосредственно к нашему варианту. Итак, приступаем к формированию нашей коробки, нашего объема здания. В данном случае частного дома, жилого частного дома. Вот такой мы выбрали вариант. Я буду на нем основываться, его буду делать. Он, в принципе, имеет свою простоту и свою сложность. Сейчас нас будет интересовать не просто эта картинка, а его план. В каждом варианте папки, которую вы открываете для того, чтобы выбрать свой персональный вариант, есть вот такая вот картинка перспективы и картинка плана. Значит, это обычные картинки, которые, сразу забегая наперед, говорю, что они не имеют масштаба, да, то есть они просто картинка, но есть размеры. Эти размеры, они в метрах, то есть это система Си, эти размеры, они в метрах, то есть вот у меня 11,8 метров
16,6 метров, то есть это 16 610 миллиметров, 11 810 миллиметров. У каждого свой, понятно, размер, но идея вот такая вот, поняли. Значит, у нас, возвращаемся к нашему плану, у нас есть вот такая вот картинка, еще раз говорю, где изображены необходимая нам информация, это по внешнему контуру. Ну, с этим мы разберемся. Значит, как теперь эту картинку перебросить в наш Max, да, нашу программу 3D Max. Значит, идем мы на вид топ, выбрали его, тут нажимаем внизу или комбинации клавиш Alt-W, и чтобы выйти опять в 4 окна, Alt-W, чтобы было 4 теперь окна, потом еще раз Alt-W, я вхожу в одно окно, да, еще раз нажимаю, выхожу, понятно. Значит, я должен выбрать, кликнуть мышкой или чем-то таким, чтобы у меня была такая вот желтая такого цвета рамка активного окна проекции. Тогда я могу нажать Alt-W. Итак, на нашем окне проекции топ идем в правую сторону боковую, там, где у нас панель инструментов. Панель модификаторов, точнее. Панель инструментов это сверху, панель модификаторов, изменений это панель боковая справа. У нас есть такой значок плюсик, Create называется. И у нас есть Object, Geometry точнее, да. Это объемные элементы. Пока делаем, как я показываю. То есть вы будете делать так же самое, как у меня сейчас. То есть у вас будет так же само все написано, это все по умолчанию. Я ничего это не настраиваю под себя. Далее. Стандарт примитивы, Standard Primitives и Object Type. У нас, если не раскрыто, то раскройте Object Type. И нас интересует инструмент Plane или объект Plane. Нажимаем. И в нашей виде сверху, да, топ точнее, мы рисуем наш Plane. Plane это объект, который не имеет толщины. Просто, скажем так, объект в одну толщину. То есть в толщину одного полигона. Толщины у одного полигона по идее нету. Это такое, это из теории. Значит, далее. Нажимаем Plane. Зажимаем левой клавишей мыши. С одного угла в другой угол формируем наш Plane, да. Все, когда мы сформировали его, нам этого достаточно, и отпускаем левую клавишу мыши. Отпустили, и затем нажимаем правую клавишу мыши, выходим из операции. Все, теперь у нас есть такой Plane. Нажимаем Alt-W, переходим в перспективу, нажимаем на какой-то клавишей, левой или правой мышки, да, или ползунком, колесиком мышки, чтобы активировать это окно. И тут этим же самым колесиком можем немножко отдалиться. Вот у нас есть такой объект. Чтобы крутиться вокруг, мы нажимаем Alt колесико. Alt плюс нажатие колесиком. Тогда мы можем вращаться вокруг объекта. Видите, так, да? Перемещаться в сторону куда-то вверх-вниз, лево-вправо. Мы зажимаем колесиком, только колесико мышки. Вот такая вот значок ручки, да, руки человека, кисти человека возникает, да, и мы можем перемещаться просто в сцене, вот таким образом, да. Тут мы перемещаемся, визуально перемещаемся, наша камера. Alt плюс колесико, мы вращаемся вокруг этого объекта. В принципе, все. Нажимаем Alt-W. Теперь у нас готов вот такой вот объект. Далее, что нам нужно для дальнейшего понимания? Итак, далее мы нажимаем ищем Material Editor или нажимаем клавишу M, буковку M английскую. Нажимаем, и у нас открывается окно Slate Material Editor. Вот так оно должно выглядеть. Если у вас не так, то ищем значок вот такой вот Material Editor или значок, который выглядит вот таким образом. Первый вариант.
Я не знаю, как его описать, но я думаю, что визуально увидите. Если вы его видите, подводите к нему курсив, зажимаете левую клавишу курсива, левую клавишу мыши точнее, и не отпуская ее, выбираете последний вариант. Или это будет первый вариант, или будет последний. Если он и так выбран, то значит этого делать не нужно. Если у вас такая вот закрашенная рамочка, то тогда нужно выбрать, то есть подвести к нему курсив, зажать левой клавишей мыши и выбрать последний вариант. Это Slate Material. Я с зажатой клавишей мыши выбираю, отпускаю, ну, там, где я как раз нахожусь с этим курсивом, да, и у меня как раз сразу открывается это окно. То есть значок должен быть вот такой вот. Тут его можно немножко раскрыть, это дополнительное окно. Нам нужно создать сейчас, то есть вы, еще раз повторяю, я каждый раз буду повторять, мы делаем постепенно, поэтапно, ничего не придумывая свое, делая то, что я сейчас показываю. Я объясняю, но при этом не залазить в дебри. Какие-то джунгли, чтобы потом были проблемы. Значит, нас интересуют вот эти вот вкладочки. Если их, допустим, нету, у вас, например, так все открылось, к примеру, то есть верхняя полоса, вот видите, там, где пипетка, курсив, вот этот мусорный бак и так далее, да. Вот тут есть в конце Material Map Browser называется. Вы на него нажимаете, и у вас открывается левая панель. Также у вас может отсутствовать правая панель навигации или панель параметров. Вы нажимаете на панель, ну вот это вот, или клавиша P. У вас открывается такая еще панель дополнительно. Далее. Нас интересует вкладочка Parameters. Далее General. И тут нас интересует Physical Material. У меня сейчас это не рендер, то есть это не материаловедение, это необходимая опция для того, чтобы принести картинку, загрузить картинку плана в наш, как референс, да, в наш вот viewport. Для этого мы делаем такие вот действия. Далее нажимаем, перетаскиваем, точнее, зажатой клавишей, левой клавишей мыши, нажимая на Physical Material, не отпуская клавишу, таким образом просто перетаскиваем зажатой клавишей, левой клавишей мыши, перетаскиваем на свободное поле суда. Отпустили, и у нас есть вот этот вот Physical Material. Далее открываем папочку, где находится наш план. И вот этот наш план, ваш вариант, вы просто перетаскиваете с папки на свободное поле нашего Slate Material. Да, вот сюда вот возле ранее сотворенным Material, Physical Material. Все. Вот у нас есть есть вот такой вот элемент. Если у вас так же самое, как и у меня, когда я загрузил в окно Slate Material, Bitmap называется, видите слово Bitmap Map 01, это текстура, которая мы должны ее видеть, мы ее не видим, черный экран, да? Это означает, что определенно есть ошибка места расположения этой текстуры. Какие пути решения? Вы можете скопировать, два варианта. Вы можете скопировать из папки, где у вас находится вот эта ваша картинка, вы можете скопировать на рабочий стол и загрузить так же само с рабочего стола. Например, я сделаю так же самое вот у меня на рабочем столе. Я загружаю ее, так, вот, загружаю ее таким же самым образом. Видите, она у меня теперь все появилось. Вот так должно выглядеть. Разницу видите, да? Если так тоже не работает, то тогда советую ее загрузить, например, в Telegram куда-то, кому-то, и потом ее опять скачать. Можно так сделать. То есть там сбивается путь, формируется новый путь абсолютный, правильный и так далее. То есть можно загрузить эту картинку, которая вот черная, да, с папки вашей в Telegram, например, или в WhatsApp, и еще раз скачать с Telegram или с WhatsApp на рабочий стол и перетащить с рабочего стола скачанную картинку, ту же самую, в окно, и будет работать. Третий способ — это можно сделать, открыть проблемную картинку в вашей папке,
открыть на полный экран, сделать print screen, скрин сделать, да, нажать на клавишу print screen, опять же тоже скопировать, ну, оно, когда делается print screen, сразу копируется в буфер, и вы можете загрузить сразу, опять же, в тот же самый Telegram или WhatsApp или Viber или куда еще, и опять скачать. И тогда это тоже будет решение вопроса. То есть такие разные пути. Так, есть у меня эта картинка. Теперь я вот это вот мой битмап хватаю за вот это вот. Видите, тут такая вот конец такой у этого нашего битмапа. Мы хватаем так же самое, левой клавишей мыши зажимаем и перетаскиваем вот эту вот нашу ниточку зеленую, да, в слот, который называется Base Color Map. Тут можно 2 раза нажать по шарику. Вот видите, так 2 раза нажимаю. Теперь у меня материал, который содержит вот эту текстуру. Я клацаю теперь уже клацаю далее не по картинке, а именно по надписи Material, номер, который у вас там будет, или Physical Material, то, что тут написано. 2 раза кликаю. Тем образом я выбираю материал. Далее я выбираю объект, если у меня не выбранный. Я нажимаю на объект. Выбранный объект обычно подсвечивается бирюзовой такой голубой рамкой, жирной. Все, теперь, когда я это сделал, я иду в верхнюю панель Slate Material вот этого окна. Вот тут вот. И ищу 4-ю вкладочку, которая называется Assign Material to Selection. И нажимаю. Как теперь видите, картинка имеет, точнее Plane имеет вот эту вот картинку, материал и так далее. То есть мы теперь видим в горизонтальной проекции нашу картинку. Так, и последний момент с этой картинкой важный последний момент. Это масштаб. То есть мы должны 2 момента сделать. Отмасштабировать саму картинку относительно масштабу, который мы здесь видим, да, 16,6 метров, то есть 16610 миллиметров, или, соответственно, там, где 11,81. 11,81. И второй момент, саму картинку. Сейчас сама картинка у вас, скорее всего, даже вот, например, Plane у вас, может быть, это я так угадал. Например, Plane вот так вот у вас. Это же неправильно, правильно? Правильно, что неправильно. То есть это отображение неверно, его нужно исправить, если у вас так произошло. То есть, допустим, как это сделать? Значит, мы идем в нашу папку, выбираем нашу картинку правой клавишей, и у вас должны быть, properties, да, properties или, свойства, властивости, да. Вы нажимаете на то, что у вас называется на каком вашем языке, или на английском properties и так далее. Нажимаете на вот это слово, и в Details, там где вкладка дополнительные свойства, или подробно, да, тут у вас есть изображение, вкладка изображения, размеры, да, по ширине и по длине. Тут пишется, у меня в данной ситуации, у меня значение какое? 1396 на 963. Мы выписываем себе этот момент, выписали себе, запомнили, то есть по, понятно, длинной стороне будет 1000, по ширине, да, скажем так, 1390, это ширина, длина, да, 1396 у меня, допустим, у вас может быть приблизительно та же ситуация, потому что картинки одинаковые. У всех, в принципе, они похожи между собой. И высота, то есть ширина, скажем так, да, в данном случае, 963. Я запомнил, хорошо. Все это мне уже не нужно, я закрываю. И теперь я должен мой plane, то есть значение в параметрах, то есть мы еще раз выбираем наш plane, чтобы он был выбранный, чтобы у него была рамка голубая. Когда не выбранный, то у него или нету рамки, или желтая. Это когда мы подводим курсив, он зажигается желтым цветом. Если нам нужно выбрать, мы нажимаем на него, и у нас зажигается голубая, еще раз говорю, голубой контур нашего плейна. Идем в параметры,
И у нас тут есть ширина и высота. Да, то есть у нас есть, ну в данном случае это высота, то есть ширина, да, и длина. Там, где у нас вот эта высота, да, то есть то, что растягивается по высоте, скажем так, да, вы можете проверить путем зажатия левой клавиши мыши, не отпуская ее, и вот так вот вверх-вниз перемещать мышку, и у вас будет изменяться значение. Тут вы пишете слово, не слово, а цифра 963. Есть. И там, где ширина, или длина, да, ну, я имею в виду, что у каждого свое. Ну, у нас это будет длина, да, а то ширина. У программы немножко другое, неважно. Но вы понимаете, что это как бы большая сторона, по большой стороне. Тут вы пишете цифру 1396, ну это я пишу, еще раз говорю. У вас будут свои значения. Все. Теперь картинка имеет правильный масштаб. Картинка имеет правильный масштаб. И теперь второй метод. И второе, нам нужно сформировать масштаб метрический. То есть 100 картинки, это с этим мы поняли, да? Теперь нам нужно 16 метров и там, ну 16610 миллиметров перевести в реальность нашего макса. Что мы для этого делаем? Нажимаем комбинацией клавиш Alt-W, переходим в окно топ, нажимаем еще раз Alt-W. Так, тут мы видим наш вот этот plane. Значит, чтобы отключить эту серую сетку, мы можем нажать на клавиатуре клавишу G, английскую, да? Можем не нажимать. Нажимая туда-сюда, мы отключаем, включаем, понятно. Я рекомендую выбрать этот plane, можно таким образом, да, полем, можно нажать на этот plane курсивом, выбрать инструмент Select and Move на верхней панели, она у всех будет, и этот элемент тоже будет. Или клавиша V, W точнее, на клавиатуре. У нас появляется такой как бы, видите, да, зеленый, что-то зеленое, что-то красное. Векторы, да, оси Y и ось X. И у нас появляется, когда мы наводим курсив на объект, у нас вот еще есть такой закрашенный с полупрозрачной штриховкой, у нас есть такой как бы квадратик, да. Вот когда мы к нему подводим, и у нас такой, видите, как бы курсив преобразовывается в четырехвекторное такое вот пиктограммку изображения, видите, да. Мы зажимаем левую клавишу мыши и вот таким образом просто перетаскиваем приблизительно в центр нашей сцены. Центр сцены там, где, видите, где пересекаются 4, точнее 2 отрезка, да, две черные линии. Вот скажем так, в зоне пересечения это нулевая координата сцены. Это центр сцены. Переносим приблизительно в центр сцены, зажатой левой клавишей мыши при включенном инструменте Select and Move. Потом, чтобы сейчас, с этим мы разобрались, да. Далее, для того, чтобы было что-то цветное, мы видели, так же само, как в перспективе, да. Вот, у нас так, да, что-то какие-то, такие проволоки, да, что-то какое-то непонятное. Мы переходим курсивом, идем в верхнюю часть нашего вьюпорта, верхняя правая часть нашего вьюпорта, и у нас тут есть слово Warframe. Нажимаем на слово Warframe, и из вариантов, там где Default Shading, Face, Box in Box, Bounding Box, там Flat Color и так далее, выбираем позицию и слово под названием Faced. Все, теперь у нас мы видим окрашенный, то есть мы видим картинку, правильно? Правильно. Дальше. Чтобы отмасштабировать, что нам нужно сделать? Мы берем, еще раз переходим, мы сейчас были на вкладочке, которая так вот выглядит, такой квадратик с какой-то дугой в центре, да? Мы идем, переходим теперь опять в плюсик, Create. Опять нажимаем на Plane. Так. Теперь нам нужно сделать Plane, у которого будет одна из сторон равняться
16610. В моем случае 16610. В вашем случае 18 метров, 17 тысяч, там 18 тысяч миллиметров и так далее. Но я думаю, что рассказывать о переводе я не буду. То вы можете сами спросить, посмотреть. Значит, формирую я plane, да, с размерами, которые не имеет картинка, а имеет, ну, настоящие размеры. То есть вот то, что тут написано, 16,6 метров, это 16610 миллиметров, да. Значит, я вот формирую какой-то вот plane, понятно, что он будет больше, чем нежели сейчас. Все, сформировал зажатый, так же самое, как мы предыдущий формировали, отпускаю правой клавишей, то есть нажимаю правой, чтобы выйти. Все, захожу теперь в вкладочка Modify, это следующая, после, там где плюсик у нас, да, у нас Modify. И у нас тут есть вкладочка, не вкладочка, ну, те же самые параметры и значения, ну, длины, да, ширины, длины, в данном случае ширины, ну, как бы это длина, ну, неважно. В общем, нам нужно нижнее значение. Скорее всего, у вас так же самое будет, если вы будете делать, ну, у вас так же самое, да. Достаточно одну сторону отмасштабировать, соответственно, все остальное, конечно же, подтянется. Значит, тут мы пишем вместо вот какого-то значения, что у вас тут написано, пишем в миллиметрах, то есть пятизначное значение, вот это вот 16061 в моем случае, да. Пишем 16610. Теперь вот этот вот plane, он имеет значение длины габарита нашего здания, да. Дальше, чтобы эта картинка стала похожа по размеру вот нашего плейна, мы выбираем нашу картинку, ищем пиктограммку и инструмент, который называется Select and Uniform Scale, нажимаем, горячей клавиши у нее по умолчанию нету, значит, нажимаем, вот так он возле инструмента Select and Rotate. И когда мы нажали, мы курсивом, да, подвигаемся ближе к такому закрашенному теперь треугольничку. Видите? Закрашенный прямоугольный треугольничек. И мы когда подводим курсив, можно немножко отдалиться назад, еще больше отдалиться и еще. Еще раз мы подводим курсив и начинаем увеличивать, зажимая левую клавишу мышки. Вот таким образом, просто вверх вот так вот веду, вверх, пока, ну, сильно без фанатизма, но вот таким вот образом. Все, когда я понял, что вроде бы ничего, отпускаю левую клавишу мыши. Дальше переключаюсь на Select and Move или клавиша W. Можно немножко переместить в сторону, посмотреть. Нет, нужно еще увеличить. Еще раз переключаюсь на Select and Uniform Scale и увеличиваю эту картинку еще раз. Потом опять на W или инструмент Select and Move. Хватаюсь опять же за... Мы все время хватаемся за что-то такое, закрашенное полностью. Или это треугольничек, или это квадратик. Опять перемещаю. Чуть-чуть не хватает. Опять Select and Move, Select and Uniform Scale. Еще раз. Тут уже сильно. Можно наоборот. То есть, чтобы увеличить масштаб, я мышку двигаю наверх, зажимая левую клавишу мыши и наверх. Чтобы уменьшить, я наоборот. Зажатой левой клавишей мыши, я мышку по столу вожу вниз. Понятно, да? Значит, где-то так. Если вы там сильно точно не попадете, ничего страшного нету. Я, например, не сильно точно попал, это как бы не грех, понятно. То есть вот так вот можно оставить. То есть поняли, вот это вот наша длина теперь соответствует как бы длина нашего, я имею в виду, плейна соответствует значению, которое было на вашем плане, на вашей вот этой вот картинке плана. Все. Вот этот плейн, который у нас мы делали как вот такого цвета, да, у меня он. Я могу его выбрать и через Delete просто удалить. Все, теперь у нас готовая картинка, которая имеет правильный масштаб, правильно расположена в сцене, с которой можем дальше работать.